Щодо заяв Трампа, от е, я не знаю, чи сьогодні ще варто було би спростовувати, що мовляв Путін міг би діти до Києва, але е, на жаль, Трамп зробив чергову заяву. В інтерв'ю Fox News, він каже про те, що якби танки Путіна не загрузли у Багнюці, то вони були би в Києві за 5 годин. Я не знаю, хто сказав це Трампу, чи це можливо через Віткова Путін там передавав, що все тому, що погода не сприяла, але тут точно не справа Багнюці, а дійсно в шаленому опорі українців е, Толі в Київської області я пам'ятаю особисто, як це все було, як масово здавали росіян. Росіяни точно були шоковані таким спротивом. Але Західні ЗМІ ж паралельно так само підхоплювали інформацію про те, що в контексті цього літнього наступу будуть знову пробувати максимально дійти росіяни навіть до околиць Києва. Київ для росіян це сьогодні що є? Як це можна пояснити? Ну, Київ це шантаж. Просто, что вот, вот мы еще там можем, можем повторить. Ну, что они могут повторить? Ну, я вот утверждаю, что если бы они дошли, там не застряли в этой багнюсе, то, то они бы там все погибли. То есть то, что они не смогли войти в Киев, многим из них спасло жизнь. Потому что киевляне бы их разорвали, там, если бы действительно противник был в Киев. То есть у них тем комплектом войск, с которым они заходили, не было ни одного шанса что-то сделать с Киевом. То есть они так с переляку, что называется, могли бы добежать там и до Банковой, но там бы и остались. И как бы разгром был бы под Киевом, уже не под Киевом, а в Киеве был бы сильнее. А то, что они застряли, ну, действительно, они застревали, там, где в грязи, где там местные, скажем так, не местные даже, а наши боевые подразделения, там и в том числе и Гуровцы, и ССОшники, и примкнувшие к ним ветераны российско-украинской войны подручными средствами, включая охотничье оружие, да, ликвидировали там массу, создавали им проблемы с передвижением, тем более со снабжением и логистикой. И именно поэтому россияне убрались. Но если бы им удалось заскочить в Киев, я больше чем уверен, что все, кто заскочили, там бы и погибли. Поэтому ну, Трамп, может быть, частично и прав, что да, они могли бы попасть, так он не договаривает, что они бы ну, точно бы там и остались. Ситуация в Украине была такая, что вот те несчастные 200 тысяч войск, которые россияне подготовили, и по большей части не обстреляны, ну, у них не было шансов иметь успех. Ну, то такое. Ну, Трамп сейчас занят риторикой, как бы у него не получается поставленная там перед собой цель прекратить огонь и как-то там прекратить эту войну. И у него идет вот такой вот словесный фон уже сколько там, 120 уже дней там или что-то типа этого. Вот. Он каждый день что-то новое говорит, потому что он от прессы не скрывается, он все время с ними там что-то говорит, и у него такой словесный поток. Поэтому я бы сильно не прислушивался к тому, что он делает. Но ну, из того, что он наговорил, можно сказать, что он еще не бросил затею как бы уговорить Путина на прекращение огня. Он заявил, что вот опять очередная, следующая решающая неделя. Но когда бросит, я так понимаю, что это будет уже пакет санкций серьезный. Пока, пока не бросил, пока испытывает иллюзии, пока там заявляет, что ему надо поговорить с Путиным. Вот. Возможно, Путину... На самом деле, я считаю, что Путин не хочет продолжать войну, но он хочет выторговать что-то важное для себя какой-нибудь там саммит там, всемирный, там, двух великих ядерных держав, там, типа э, Горбачев-Рейган в реке Авике. То есть, ну, что-то такое, свое величие как бы подтянуть. То есть, ему это гораздо важнее, чем э, какие-то посадки или там несколько там э, сел там из десяти домов. Еще захватить и заплатить за них там десятками тысяч своих солдат. Я думаю, что он торгуется. То есть, вот идет торговля, он демонстрирует, что готов воевать, там, как Мединский сказал, 21 год, там, Россия со Швецией воевала. Вот, типа, нам ничего не угрожает, в Москве парада не будет, э -э, ну, украинского. Э -э, поэтому мы можем, там, в вялотекущем режиме воевать все, сколько хотим. То есть, ну, аргументация такая, типа, ну, нам-то что, там, воюем, Россия всю жизнь воюет, там, по окраинам. Вот. Но если вы хотите, чтобы мы закончили, вот нам нужно что-то более существенное, чем там им Трамп может пообещать. То есть, для меня идет очевидная торговля. И торговля с Трампом, не с Зеленским. Потому что с Зеленским выставлены те условия, которые он, в принципе, не может принять. Даже если бы захотел. А его к утру уже не будет на банковой, если он такое подпишет. Поэтому Путин ведет торговлю с Трампом. Ну и посмотрим, чем она закончится. Мы даже можем не узнать никогда, о чем, в чем предмет торговли, потому что слишком узкий круг лиц знает, о чем они там на самом деле говорят. Дійсно, тим часом російські пропагандисти і військові вони все ж таки лізуть зі шкіри, щоб показати принаймні вищому військовому керівництву якісь певні успіхи. І що цікаво, в переддень переговорів пам'ятаємо переговори, які в Стамбулі мали бути російська пропаганда. Вигадала захоплення торського на Донеччині, демонструючи кадри з їхніми військовими. Пізніше вже довелося спростовувати зокрема командир 63-ї бригади ЗСУ, Казав, що ну так дійсно може кілька росіян десь там зайти в місто, помахати прапорами, але все ж таки вже українські військові передали привіт з Торського усім, а тим, хто бреше власне про його захоплення. Ну і вже як повідомляє повідомляє саме Юрчук, що продовж року в своїх доповідях у донесеннях старшому військовому керівництву, все ж таки Росія дуже часто доповідає, що саме Торське перебуває під їхнім контролем. Ось це бажання дійсно видати бажане за дійсно, не часто ми знаємо наперед забігають росіяни і заявляють про захоплення того чи іншого населеного пункту. Що це означає? В них все ж таки вимоги так на місцях є високі. Їм важливо там, наприклад, все ж таки вищому керівництву донести про якісь успіхи. Ну а інакше, ну можливо, якесь буде покарання, тому що дуже багато до речі, навіть так званих російських воєнкорів, задаються питанням: що ж там росіяни по а то й більше то вчуться на одному місці, і чому їм так важко захоплювати ті чи інші населені пункти. Ну, очевидно, Торская это находится просто в килзоне, то есть там э, трудно выжить. Там, я подозреваю, наших боевых порядков тоже нет, потому что нет смысла держать пехоту э, там, где она находится слишком под большой угрозой. Ну и в связи с этим, туда может забежать там, э, российская пехота, вот, и погибнуть там, если вовремя не убежит, э, туда могут зайти и наши, но там, насколько я вижу, там лес э, вот с юга. Я хорошо знаю это место, я в 2020 году, э, так сказать, участвовал в мероприятиях по защите Украины э, и летал над этими местами. Ну, Торская реально, там оно примыкает к лесу. Лес контролируем мы. То есть держать пехоту в лесу ну, правильнее, чем, чем на открытой местности, в поселке, от которого там ничего не осталось, живого. То есть любая перебежка будет замечена с любого дрона. Вот. А сейчас такие боевые действия, что важнее всего, чтобы тебя не увидели. То есть хочешь выжить, постарайся так, чтобы тебя никто не увидел. Но в лесу это проще делать. Поэтому, скорее всего, наши основные силы находятся там не в населенном пункте, но контролируют в связи с тем, что вот он рядом на ладони, туда долетает все, включая снайперские пули. Это просто килл-зона. Ну, россиянам очень важно было там показать там э, чего-то, там орден кто-то хотел получить. Ну, он там послал туда смертников, они там погибли. Вот. Но, ну, видите, нам тоже важно было показать, что это все пурга, и наш командир тоже послал туда. Ну, чисто объективно, до наших позиций от Торского ближе, поэтому как бы нашим туда заходить безопасней. Но как бы выйти надо сразу тоже, нечего там сидеть. Вот. и таких населенных пунктов у нас немало там, э, по линии фронта, которые на самом деле никого нет. То есть красить их в один или в другой цвет смысла нет. Единственное, что можно сказать, что чей огневой контроль там жестче, там наш или противника над этим селом. То есть вот сейчас зеленка уже достаточно буйная и там, где подразделения держали оборону в населенных пунктах, но зачастую они выходят из этих населенных пунктов, потому что там ну, сложнее э -э, прятаться, делать смены, э -э, снабжение, эвакуацию. Поэтому вот э -э, до того, как опадет листва, э -э, вот таких населенных пунктов, когда могут забежать наши, там забежать противник, там по очереди, будет немало. Там, вот такое -э -э, село с громким названием Безымянное, допустим, на Херсонском направлении в 2022 году осенью, там, на моих глазах переходило из рук в руки вот таким же примерно способом: Ну, раз, наверное, ну, больше десяти. Э -э -э ну, поэтому там вот эти флаговтыки это нормальное явление. Но населенные пункты сейчас довольно опасны в связи с развитием средств поражения. И разведки населенный пункт оказывается слишком открыт, и перебежка солдата из одного здания в другое, она видна издалека. Вот, поэтому зеленое насаждение сейчас более эффективно с точки зрения маскировки. Ще одна тема, яку я не можу оминути. От буквально зранку, 17 травня, стало відомо про удар по Сумщині. ДСНС публікують кадри, як деблоковують тіла. Це був удар цілеспрямовано по автобусу з Білепілля. А дев'ять людей загинуло. Ще сім постраждали. І тут ми розуміємо, що по типу, цій дорозі, який їхав цей автобус, це точно не випадковість. Це російський дрон ціленаправлено або в людях, розуміючи, що там ну, точно не їдуть якісь військові автобуси цивільний. Як сьогодні можна характеризувати такі дії? І скільки ще можливо таких треба відео, не дай Боже, щоб все ж таки сьогодні. На заході розуміли, що це все ж, ж таки не війна, так просто за території. А ну це фактично винищення української нації, тому що е, вбивати українців в автобусі, які просто їдуть і не несуть ніякої загрози там особисто для Путіна і Росії. Ну це не те, що верх цинізму, це тероризм чисти. Ну, Це елемент воєнної етики. От, тобто, супутствуючі події або побічні події. Среди мир, мирного населения никогда не, не были проблемы для россиян. Самый яркий пример это их Штурм Мариуполь, там, где они сносили кварталы, там, в которых жили люди, потому что никто не успел эвакуироваться еще. И до сих пор как бы, цифры прогнозов, сколько погибло жителей, жителей именно Мариуполя в Мариуполе, ну, отличаются в десятки раз. Там, от сотен тысяч до десятков тысяч. Ну, десятки раз. И как бы с тех пор ничего не поменялось, этика у них не, не улучшилась. Поэтому ничего удивительного. Но надо сказать, что в принципе ну, наши военные ездят не только на военной технике. Ввиду того, что у нас дефицит военной техники то ездим на всем что, что было там у нас в начале войны я помню школьные автобусы возили тоже людей потому что а что было в распоряжении у местных властей школьные автобусы там, ну, как бы и передавали их то есть я вот помню такие случаи их потом конечно покрасили там как при случае чтобы но именно по случаю да опять же транспорт который используется для логистики он как правило не зеленый Зеленый транспорт тот, который, ну, я имею в виду для глубинной логистики, да, а зеленый это тот, который непосредственно на поле боя там, нуждается в маскировке, в посадках там, или еще где-то. Вот, то есть у нас довольно много техники, которая не имеет внешних признаков военной. Это ну, и у нас, и у них. Тут как бы это обоюдная история. Но я совершенно точно знаю, что ну, многие дроноводы, по крайней мере мои, не будут наносить удар по объекту, который не имеет явных признаков того, что он военный. Либо он должен находиться в том месте, где как бы не могут быть. Ну, грубо говоря, в посадку привез груз там, где находятся боевые порядки противника. Ну, это очевидно военный, потому что гражданским там просто нечего делать. А если это и гражданский, то он занимается снабжением войск. Вот. А так на дорогах общего пользования Ничего удивительного. У них такая этика э э, людоедская. Да. Она всегда была и, и вряд ли она когда-нибудь поменяется.